10-й день соревнований. Российские олимпийцы завоевали на играх в Рио 5 медалей. Последнюю к этой минуте награду высшей пробы взял боксер Евгений Тищенко. В финальном бою наш тяжеловес оказался сильнее представителя Казахстана. Подробнее о поединке и как встретили русское золото трибуны, расскажет Антон Лядов. Вот он, красный угол того самого ринга, который только что принес победу российской команде. Обратите внимание на поверхность ринга. Здесь до сих пор все в пятнах крови. Они весь бой шли ноздря в ноздрю. Евгений Тищенко победу буквально вырвал. Это первое золото российской команды в боксе на Олимпиаде в Рио-де-Жанейро. На все 3 раунда. Ритм такой, что руки не опускают ни на секунду. Еще раунд. Нашему прямой в бровь, кровь по всему лицу. Тренер со стула. Женя, терпеть. Гонка, они до сих пор в себя прийти не могут. Рефери берет за руки, Евгений мыслями еще боксирует. Объявляют, замерли. В зале огромное количество болельщиков из Казахстана. Как только понимают, соотечественник Василий Левит II, начинают свистеть. Действительно, раунд за раундом шел достойно. Не хватило совсем чуть-чуть. На пьедестале обращается к возмущенным. Спокойно, чемпиона нужно уважать. Он мечтал о медали с 5 класса. Еще в школе уроки пропускал, говорил, болел, а на тренировку в подвал как штык. У мамы самый железный характер. Ругала не за синяки, за то, что уроки не делал. Всем спасибо большое, семье, матери, которая в любом случае не спала, смотрела. Я думаю, еще в ближайшие несколько суток у нее не будет сна, о которой мы еще поговорим. Спасибо всему городу Белгороду, который меня поддерживал. И спасибо моей родине Станице-Каневской Краснодарского края, где я родился. Она у него уже который час на груди, а он до сих пор не верит, что олимпийский чемпион. Говорит, проснусь и только потом пойму. Удачу обещает носить на матче к ребятам по команде. Со дня на день наши снова на ринг за медалями. Антон Лядов, Иван Уткин, Андрей Ражев. Вести, Рио-де-Жанейро.